Здорово, народ! Ну, сегодня видео у нас коротенькое, но полезное. Давно не было у нас про лес. Сейчас едем как раз на лисьи норы. Вот уже на низком старте. Сейчас подъедет машина. Пойдем в очень такое негодное место. И будем разжигать костер. Как всегда, соответственно. И чтобы долго не заморачиваться, очень дельный способ, как быстро развести костер, особенно зимой. Ну, что нам понадобится для этого? Собственно, свечки. Любой парафин, можно даже пчелиный воск, не суть. И какой-то растительный наполнитель. Хорошо идут женские спонжики. Я вот покупаю вот такую хреновину в строительном магазине, утеплитель. Он как джутовый, что ли, наверное, наподобие. Ну, не суть, такой бухты вам хватит на всю жизнь. Какие наши сейчас действия? Разогреваем парафин. Вот быстренько изрезал баночку. И окунаем в ней наш утеплитель. Ну, обычно я такой херней не занимаюсь. Всегда есть береста. Ну, сейчас зима, там да такие места. То есть, легче мне вот такую херовинку сделать. Что, кидаем наш воск. Наш утеплитель. Пропитываем. Стряхиваем. Сильно жирно он не должен быть. Кстати, хорошо пойдет еще джутовая веревка. Тоже очень выручит в плохую погоду. Ну и, собственно, по всему образу и подобию. Так остальные кусочки. Ну, он уже и подмога приехала. Так, ну, собственно, завершающий этап нашего этого. Вот, смотрите. Эта фигня настолько хорошо загорается. То есть, по факту, огнивом предварительно надо начиркивать искру, точнее стружку, либо магний начиркать, чтобы поджечь. В этом случае вообще чиркать даже ничего не надо. Вот смотрите, вот кусочек оторвал. И она сразу горит. То есть, средство дешевое, сердитое укладываем в баночку. Вот я из-под крема. И, грубо говоря, мне вот это на зиму хватит. Просто сейчас там такое место, там не бересты, ничего, там поросль будет. А это мне время сэкономит, как дважды два. Смотрите. И горит идеально. Так что, если видео понравилось, не забываем жать на кошака. Всем удачи, пока, а мы на охоту. А вот как раз тот самый момент. Насколько легко и просто с этой фигней. И будет вам счастье. Теперь точно пока.